Наконец-то я доделала новое море в банке. Если честно, после того, как прежний светильник разбила почта, я немного впала в депрессию, мне было сложно заставить себя делать что-то новое. Но, наконец-то он завершен, и настроение, естественно, поднимается. Вот такая вот крышечка тоже я для него сделала. Это мне даже нравится больше, чем предыдущая. Надеюсь, заказчице тоже очень понравится. Упс, а крышка не закручивается. Похоже, я переборщила смолы в банку. И теперь не влазит. Придется теперь все спиливать заново. А я думала, это уже конец.